Всем привет! Извиняюсь, что долго не было видео на канале, просто были дела определенные и вообще то по гостям, то работа, то дети, то еще что-то. Я давно начинала монтировать это видео, но все никак. Но вот сегодня я домонтировала, и поэтому приятного просмотра. Надеюсь, у меня не будет больше таких задержек, а вообще, в принципе, меня можно понять, я думаю, потому что когда двое детей, у нас сейчас с Леон вообще с рук редко слазит, и я даже не могу иногда пойти там элементарно себе что-то приготовить или еще что-то, да, то есть такие простые вещи уже становятся сложными, а если Леончика взял на ручки уже, то его потом не отпустишь. Ну, как бы, можно, конечно, что-то делать в это время, если его положишь, но он будет все время плакать. Вот, так что у нас вот такое вот небольшое изменение, и я, конечно, иногда его оставляю, он спокойно лежит, но не всегда, в общем, сейчас это уже редкость. Поэтому, думаю, вы будете снисходительны ко мне. Все, теперь переходим к просмотру видео, и желаю услышать от вас какой-нибудь комментарий или хотя бы лайк, но желательно лучше комментарий, мне интересно с вами пообщаться. Вот, до скорых встреч, увидимся еще в следующем видео. Как-то я так плавно перешла к концовке. Но для вас это только начало видео, так что всем приятного просмотра. Нам домой. А сначала давай гуси. Гуси. Покатите, да-да-да. Нам нельзя. Иди больше ко мной. Нам окупается на домой. А дальше там еще что-то. Только крылья берегите, или как там? Я просто стишок этот не знаю, ты мне сама его рассказала. Какая ты умничка. Кто тебе его научил еще раз? Бабушка Вера, да? Да. Класс. И ты запомнила, да? И писала бабушка Виля. И писала. Угу, классно. Мы немножко перепутали роли. Эмилия у нас сегодня маленький малыш, а Леон на прогулке, как взрослый. Да, Леон? О, знаете, курочки ходят просто так. И вон курочки. Ой, так, все, неудобно снимать. Хочу показать вам, какая у нас красота во дворе сейчас. Так, начнем с вот этого дерева. Это яблоко Golden. Посмотрите, какие цветочки появляются здесь. Так, розово-белые, очень прикольные. Так, ну давай же, фокусируйся. В общем, так вот цветет. Потом смотрю я, и как будто снег лежит. Короче, цветочки опали, вернее, лепесточки с вот этого дерева. Это груша. Огромное дерево. Яша часть спилял, потому что груши падают и осы появляются. Поэтому тут часть спиляли. Вот здесь, смотрите. Какая красота. И вот везде листочки. У нас, походу, будет дождик. Такие тучи. Посмотрите. Ну, а я вообще вышла в погреб за вареньем. Вот так вот, да? Немножечко переиграла. Расскажи, кого ты увидела? Дядю? Дядю, очень усы. Большие усы, да? Где этот дядя? Покажи, где? Дяди. А? Акова. Что? Акова усы. Никого уже? Где акова? Никого уже, да. Угу. Уже нет дяди с большими усами. Ну, где там дядя с большими усами? Покажи. Поняла, Эмиля. Вот, это дядя с большими усами. А ты меня напугала. Я думаю, ну где там может быть у нас во дворе дядя с большими усами? Ой, не могу, смешинка ты моя. На курицу посмотреть? Хорошо.
Какие тюльпаны красивые вообще. Моя мечта. Чтоб росло так возле дома. На улице тепло-тепло. Эмилия, ну ты далеко не бегай. Давай вот с краю просто пойдем, посмотрим и дальше будем двигаться. Эмилечка. Вот близко подойди сюда к курочке. Вот к этой, посмотри. Нет, то петух. Петух может клюнуть, Эмилия. Давай вот к этой курице подойдем, посмотри. Посмотри, вот к этой. Вон, где она спряталась уже. Видишь? Ну, только там не иди в эти кусты, потому что колючие. Ой, убежала курица, тебе жалко, да? А вон дальше еще, пошли еще смотреть курочек. Вон 2 курицы бегают, пошли. 2 курочки там. Давай, иди сюда, сейчас будем на них смотреть. Посмотри. Видишь? Вон, вон. Беги. Иди погладь курочку. Я иду. Я просто Леона взяла. Не, вон дальше, смотри, есть курица. Вон, идут 2. Курочки, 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 говорит. Далеко убежала? Далеко. Кто это на меня бежит? 2 курицы побежали со скоростью света, потому что сзади вот из мультика «Маша и медведь». Эмилия как Маша. Бегает везде. Сейчас она, кажется... Они спрятались. Ну ладно. А мы, короче, на собрание идем. Сегодня страстная пятница. И мы выбрались, но поздно, потому что Эмилия спала долго, да? Эмилия долго спала. Ушли курочки, ты аж запыхалась. Пойдем, моя девочка. Ты сама как курочка моя, да? Пойдем. А где Эмиля? А, вижу. Эмилечка, а что, ты будешь еще кушать? Скажи привет. Трубочка. А где лилек? Знаешь? У нас тут силой меряются. Резко тянем, поняли? Себе. Я считаю, вы Подожди, у нас будет 3-0. Понял? Ну, в смысле, 3 попытки выиграть. Раз, 2, 3. Молодцы. 3 выиграли. Давай второй. 1-0. хотите одновременно. Резко хотите одновременно. Раз, два, Эмилия пошла силой мериться. Эмилия, тяни за веревочку. Эмилия, отходи. Эмилия, отходи. Подожди. Оп, сюда. Миха, Будем помоги смотреть. нам, мы не вытянем. Поехали! Раз, 2, 3. Опа! Один! Еще одна битва! Давай! Чувствую, соревнования начинают набирать обороты! Скажи, куда мы идем? Что мы идем смотреть? Мимидоба. Выбивного смотреть идем. Вот такой выбивной. Вот. Ну, Эмилия, мы только будем смотреть, чтобы... Нет.
Я тебе ел, покупал кальмары, хотя был не должен. Я тебе покупал кальмары и фанту, хотя не хотела. Спасибо, спасибо. Поэтому что... Я решил поменять деньги. Ну, сколько не стоит, не надо. Ну ладно, 31. Видишь, какие они добрые? Ты чё? Он у нас живет. Я нашу еду. Еще и... Есть острые. Давай, кучнее. Вы, ребят, возвращайтесь в центр. Там по полям не надо играть. Максим. Нравится? Да. Конечно, как тут не понравится, да? Гамак такой прикольный. Все, Миля, можешь засыпать. Будешь спадки, да? Все, уснула Эмиля. Ой, проснулась. Так быстро. Что вы знаете об отдыхе? О настоящем отдыхе, а? Наверное, ничего. Вот кто знает, что такое настоящий отдых, да? А ну. Новый человек в гамаке. Хочешь на ручку? Я думаю, ему нравится. А ты мне своими трошки так. Конечно, положили, Мика. да, сразу просится Давай на я ручки. такой Ну давай возьму, еще давай. чуть-чуть покатаю. Пришла и моя очередь покататься. Я тут, правда, за руку держусь и так вот. За ножку. Опа. Подожди, что-то не получается. Ну, раз Ого, как нас много, лянь. Так. Почти все собрание пришло, походу, да? Нет. А, не, подожди, это только половина. Это молодежь только. Можно сказать, да? Класс, как здесь красиво. Я ищу, значит, везде Яшу. Вот так смотрю, где Яша. Оказывается, он здесь. Спит. Вот так надо отдыхать. Смотрите, я думаю, кто там кричит? Это маленький козленочек. Как ребеночек кричит. Смотрите, какой хорошенький. Малюточка крохотный. Как маленькая собачка. Леончику сейчас 3 месяца, и он вот активно пытается уже вставать, садиться. Сейчас на подушечке он под наклоном. Смотрю, короче, так поднялся немножко и вот так аж на живот лег. Потом переворачивается хорошо со спинки на животика, с животика на спинку. Моя красавица, говоришь? Эмилия говорит, подцепи свинку катать, короче. Хорошо, тут была дырочка, Эмилия поняла, что нужно вот так прицепить. Короче, гений растет. Гений ты мой. Эмилия. А, садиться лучше, хорошо. Угу. Интересно. Нормально, ничего. Она решила полежать. Давай, ты главное едь. Да. Это то. В смысле? Ты просто ехала, и звук такой от машины.